Друзі, сьогодні, 1 жовтня, святкуємо міжнародний день людей похилого віку. Свято покликане привернути увагу до літніх людей, а саме повноцінного і якісного життя людей похилого віку. О, до речі, 70% українських пенсіонерів продовжують працювати а близько половини на пенсії відкривають для себе нові захоплення. І до дня літніх людей сніданок знайшов активних людей у віці та попитав лікарів наскільки спорт, хобі та родина можуть продовжити життя. Цифри та секрети довголіття дивіться далі у нашому матеріалі, а після розмови на цю тему. Так, дівчатка, сьогодні ми з вами будемо вчитися азам комп'ютерної грамотності. Їм усім за 60. Такі комп'ютерні курси для пенсіонерів. Ми знайшли у білі церкви, що на Київщині. Тут існує академія пенсіонерів, яка об'єднала усіх охочих літніх людей. Збирають по групах відповідно до мікрорайону. Ось ця вирішила зіграти виставу Кайдашева сім'я. Це настояща прицепа. Бере моє добро, та ще й мене лає. На іншому кінці міста проводять чайні церемонії різних країн світу. І про старість навіть не згадують. Молодость, по-моему, она и не прерывалась. У нас большая часть наших академисток, а большая часть у нас действительно академистки, дедушек, к сожалению, маловато, но они выглядят просто и душой, и телом настолько приятно. Основная причина такого выгляду – это как раз активный способ життя, кажут в Институте гарантологии, где доследуют процессы старения. Ученые доказали, что если человек ведет активный образ жизни, то где-то в среднем на 7 лет выше продолжительной жизни. Так само важливы психологические налаштования. Ня проблеми часто не в том, что є болезня, а в к отношенні кімбалізням пан Леоніти сам вже на пенсії, але з роботи йти поки що не збираються. І таких в Україні 70%. відсотків. Більшість просто не мають іншого виходу. Із мізерною пенсією додатковий заробіток необхідний. Саме тому займатися саморозвитком та творчістю можуть собі дозволити далеко не всім. 40% процентів людей займаються яким-то творчеством. У них єсть ані находять кіта хобі. Але попри низький соціальний захист, українські пенсіонери за останні 10 років таки стали активнішими, і ці унікальні українські тенісистки лише зайвий раз це доводять. Лія, приймай. Второй. Вони виступають у групі 80 і саме зараз змагаються на Кубку світу у Хорватії. Секрет любви до життя. Це точно. Зрештою дочекатися старості це старости – это уже удача, говорят в институте грантологии. Потому что до выхода на пенсию в Украине не доживает каждый третий человек и каждая пятая женщина. Если уже дано судьбой Богом человеку дожить до этого возраста, то уже прожить этот промежуток нужно, конечно, и интересно, и достойно, и с чувством полного удовлетворения. И на остальную роль, саме в таком, жить стареньких, відіграють дети – Звичайна увага та спілкування вже можуть подовжити життя пенсіонера в прямому ефірі «Сніданку» Рита Гофман, практикуючий лікар терапевт у професії понад 30 років, знає, як потрібно харчуватися та який спосіб життя вести, щоб зберегти здоров'я. Там молодость, любить классическую музыку и джаз. Рита Марковна, здравствуйте. Доброе утро. А, а, мы хотим отметить вместе с вами этот день и не просто так. Ну, для наших зрителей я могу сказать, что Рита Марковна просто, заходя в студию, она просто залетела, просто летящей походкой. Мы поздоровались, Рита Марковна сказала "Доброе утро". Вот это задор, вот это счастье, это понимать. Рита Марковна, вам букет прекрасных Спасибо. цветов. Но самый главный цветок, естественно, в этом букете это вы, пожалуйста. Спасибо. Рита Марковна, в нашей команде есть человек Зовут ее Юлия Владимировна А 20 лет назад она была просто Юлечкой да? Вот она помнит вас И вот сколько а, помнит вот 20 лет назад Вот если вот вернуться в то время Вот она знает и помнит Что вот вы были какой тогда, вот такой и сейчас Задорный, бодрый, оптимистичный И можно сказать счастливый а В чем же ваш секрет Молодости и хорошего настроения И вот этой самой бодрости ну, все секреты выдавать нельзя, Это и как? я тоже не собираюсь. Ну, перестаньте. Ну, мы... найдите женщину, которая вам выдаст все секреты. Этого никогда не бывает. Тут вопрос не в этом. И поскольку мы говорим сегодня о пожилых людях, я бы хотела сказать, что главное вот тут коллега, который говорил в сюжете, и я с ним абсолютно 100% согласна. Очень важно отношение к жизни, отношение к здоровью. Отношение к культуре бытия и к культуре семейной жизни. Если человек настроен быть здоровым, если он настроен быть оптимистичным и что-то представлять собой в жизни, да, то он сам находит смысл. Как говорят, аппетит приходит во время еды. Это да. Если человек со временем лишается какой-то опоры внешней, надо учитывать, что мы выросли, вот нынешние пожилые люди выросли в Советском Союзе. И это накладывает отпечаток и на отношение к жизни, и на отношение к здоровью. Мы привыкли, как когда-то говорилось, меня пожилые люди хорошо поймут. Раньше думая о родине, а потом о себе. Слава Богу, сейчас уже вот современные ребята лишены этого стереотипа, и это очень хорошо. Человек с молоду привык находиться при ком-то, при чем-то. Он привык выполнять какую-то функцию и э, ответственность перекладывать на внешние силы э, то ли в семье то ли в, на работе, э, то же самое в политике э, вот. а теперь когда нас бросили в холодную воду да, и оказалось что мы сами должны все решать это касается здоровья тоже и вот в этом отношении у нас очень серьезная проблема, учитывая что наша страна стареет. Так же, как и все остальные угу. страны, да, и плюс дополнительно чего греха таить, молодые уезжают, поэтому очень много остается пожилых людей, и к сожалению, вот что касается медицины, да. то к великому сожалению, я не говорю, что это хорошо, это плохо в какой-то степени, что медицина, например, держится на пенсионерах. Хорошо это или плохо, но это так, Вы, и кстати, поэтому. Сказали про холодную водичку вот в жизни, вот так и, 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 и по настоящему, да, она всегда же молодит. Вот, не кстати, менее. А, у нас есть примеры людей, которые на собственном опыте доказали, что на собственном примере доказали, что а, яркая, интересная, полноценная жизнь существует и после 80. Ну, Давайте ладно. посмотрим. Вот это да. Стати рекордсменом книги Гіннеса у 81 рік японець Ютіра Міура уперше намагався підкорити Еверест, коли йому було 70 і 75 років. Ці спроби були невдалими. Через 5 років після щоденних тренувань Ютіра все таки здійснив свою мрію і став найстаршою людиною, яка зайшла на Еверест. Американці Харіє Томсон 92 роки, але це не завадило жінці подолати марафонську дистанцію у 42 кілометри. Сама ж Харіет не вважає, що зробила щось надзвичайне. і дуже сподівається, що зможе взяти участь у наступному марафоні. І нарешті навчатися ніколи не пізно, і це демонструє китаянка Уксіан, яка вступила до першого класу. Жінка не мала змоги навчатися раніше, адже працювала, а потім займалася своїми дітьми. Але тепер, коли чисельні нащадки не потребують нагляду. Жинка нарышь здесь свою манию и села за парту. Но ну вот, как мы видим, на самом деле вот так, этот период жизни, счастливый период жизни, не всегда, это может быть и вообще не зависит напрямую от достатка. Это зависит от того, как человек себя чувствует. Рита Марковна, и все-таки мы докопаться должны. Вы как специалист, как человек медицины, расскажите. Ну давайте с рациона начнем. Какой должен быть рацион, чтобы чувствовать в этом периоде жизни прекрасно? Ну, очень много можно на эту тему можно говорить часами. Я хотела сказать быть, просто: в принципе, советую. об отношении должно появиться какое-то здоровое любопытство в отношении, в том числе и собственного здоровья. Как к жизни вообще, так и к тому, как сохранить здоровье. Вопрос же не в том, сколько мы проживем, вопрос в том, как. И вот это пресловутое качество жизни сейчас ⁇ это стандарт, к которому мы стремимся да, в отношении наблюдения и лечения пожилых людей. Важно, чтобы человек сохранял длительно здоровье и желание жить. А с другой стороны, это как бы замкнутый круг, потому что от того, что, как вы к этому относитесь, хотите ли правда. вы этого, зависит то, сохраните ли вы это здоровье. К счастью, мы научились сейчас корректировать состояние даже очень пожилых, пожилых очень больных пациентов, было бы желание. Что касается рациона, то я думаю, что я не открою каких-то тайн, если скажу, что питание должно быть здоровое, должно быть много овощей и фруктов, так. как можно меньше сладостей, крахмалов мало и тяжелых жиров, особенно животных. Но это не значит, надо, что надо ограничивать себе в питании ничего не позволять. А счастье вкус почувствует? ты же <с С Счастье вкус почувствовать. давайте так. Есть продукты, которыми лакомятся и которыми насыщаются. Это разные две группы продуктов, и надо об этом помнить. Мы насыщаемся здоровыми продуктами, а лакомиться можно физические ну, нагрузки. Да, кроме питания. Что э, кроме знать? питания, безусловно, физические нагрузки это имеет отношение и к работе мозга, кстати говоря, потому что люди э, жалуются на нарушение памяти, на нарушение работы способности, так вот, в большой степени это зависит от кровообращения, а кровообращение зависит от работы мышц. И с возрастом человек не должен становиться менее активным. Вопрос в том, как перераспределять энергию. То есть не надо сверх нагрузок, не надо стремиться достичь спортивных успехов в этом, но оптимально ежедневно физические упражнения в среднем темпе, в темпе, в котором это доставляет человеку радость. А секс? Ну, об этом говорить не приходится. Понятно, что э, секс имеет э, положительную роль, но э, не всем везет. Э, да? Значит, э, в этой ситуации не надо опускать руки, нужно просто держаться в форме. И счастье всегда нас найдет. Вот это да. Вот это да. Рита а, э, э, Марковна, у меня есть знакомая знакомая женщина преклонного возраста. Знаете, знаете что она говорит мне? Вот она любит болеть. Я, вот на самом деле, в принципе, она, ну, здоровый человек, в принципе, страшных проблем нет. Ну что она говорит? Я говорит, иду в больницу, я стою в очереди в аптеку, я стою в очереди к доктору. Так я же пришла поговорить, пообщаться, иногда побрюзжать и так далее. Да. Это психологический аспект. Что тут нужно изменить? Ну, во-первых, человек должен изменить это отношение, потому что он никогда не получит, как говорят, сатисфакции от этого, потому что э, ну, надо реально смотреть на вещи. У каждого свои проблемы, и в частности медицина наша устроена так, что не особенно много времени есть для того, чтобы побрюж... послушать брюжание да, и жалобы. Но вопрос в том, что, как правило, вот я встречаю на улице людей пожилого возраста, у них разное выражение лица. Вот есть выражение лица, где видно, что он хочет погружать. да. Это вообще, между прочим, отличает нас. Иностранцы часто говорят, что у нас люди мало улыбаются и очень часто выражение лица говорит о том, что у человека испытывает страдания. Хотя он хорошо одет, и, в общем, видно, что все нормально. Да? Опять-таки, это внутренние отношения. Ну а что касается побрюжать, то не обязательно же брюжать. Можно общаться в ходе там, посещения с фитнеса вот. или, да, или парка или кино. То есть важно, на каком уровне человек общается. Он, каждый выбирает для себя свой способ общения. Это просто неадекватный, нерациональный способ общения, когда человек жалуется.

потому что в такой ситуации он не получит то, чего хочет. Спасибо. Рита Марковна, огромное спасибо за воодушевление, за этот оптимизм. Честно сказать, я вот смотрю на вас и думаю, вот я доживу, скажем, что, дай бог, что у меня Доживёшь. моя жена любимая была вот именно в таком расположении духа, как у вас. Вот помечтать можно? Вот буду мечтать, так оно Мечтайте, Нужно делать и, и стремиться. О, не правильно. Дальше. И еще добавим то, что было сказано в сюжете, что уж здесь Бог дал пережить вот это, подойти к этому периоду жизни. Тогда нужно его встретить достойно и провести его красиво. Спасибо вам огромное, нагадаю, в гостях сніданку з 1 плюс 1 була лікар-терапевт Ріта Гофман. Ми відмічаємо Міжнародний день людей е, на похилого віку. А зараз новичка пауза. В сніданку з 1 плюс 1. Залишайтеся з нами. Всім доброго ранку.